Военная прокуратура вместе с полицией прекратила в Киеве работу 4 нарколабораторий. Участником преступной группировки был сотрудник Службы безопасности Украины. Об этом сообщает пресс-служба Офиса Генерального прокурора в Facebook. По данным следствия, участники группы ежемесячно производили ориентировочно свыше 5 кг психотропного вещества амфетамина, который в дальнейшем сбывали. Продажа осуществлялась путем закладки пакетиков для покупателей, которые заказывали психотропы через мессенджер Telegram и пересылкой по почте, говорится в сообщении. Уточняется, что во время обысков сотрудники правоохранительных органов обнаружили сырье для производства наркотиков, пакеты для фасовки и само устройство для изготовления. По данному факту открыто уголовное производство, продолжается досудебное следствие. Напомним, в Киеве стражи порядка задержали жителя Днепра, который подозревается в контрабанде вещества для изготовления наркотиков под видом спортивного питания. Теперь ему может грозить до 8 лет заключения.